Лопаты, ведра, мешки и металлодетектор – весь необходимый набор для поискового отряда. Маршрут не случайный – это западная часть Малгобека. Здесь они накануне наткнулись на останки самолета времени Великой Отечественной войны. В планах изучить окрестность в первым в ход идет металлоискатель. Звук детектора говорит о металлическом предмете под землей, поэтому к делу подключают лопату. И вот еще один осколок сбитого самолета. За ними гильзы, патроны и часть бронекапсулы. Итак, проходят поиски военного артефакта. По кусочкам роя ямы бойцы отряда собирают пазл истории объекта. В том, что это самолет, поисковики не сомневаются. Алюминиевая обшивка кузова, патроны, приспособленные для орудия воздушных сил. Теперь главная цель отряда – найти серийный номер самолета. На данный момент мы находим только легкие части. Самолет от удара он разорвался. Возможно, у него была еще нагрузка, авианагрузка, бомбовая нагрузка, может, была. И при ударе об землю он тоже может детонироваться. И поэтому, если вы посмотреть, сами детали, которые мы находим, да, они мелкие. То есть она от удара разнесло его. Вероятность найти останки летчиков, конечно, очень мало. Пока одна группа раскапывает останки, один из поисковиков, Руслан Булгучев, осматривает окрестности и изучает место падения. По его предположению, разброс останков составляет метров 100. Значит, самолет, пролетая под острым углом, мог зацепить несколько деревьев, где и сработал боекомплект, разорвав технику и разбросав части по округе. О том, что здесь раньше был густой лес, они знают по архивной аэросъемке. Точно известно, что самолет был советским. По калибру патронов, гильз, которые мы находили, и по ленте, вот, звенья, цепи. У немцев они соединены пружиной, а советские самолеты, они как звеньями. Патрон стреляет, звено выпадает, патрон стреляет, звено выпадает. Вот такие советские у нас были. Поиск битого военного самолета проходит в рамках проекта «Горячее небо Кавказа». Всего по архивным данным на этой территории было сбито 32 советских самолета. Поисковиками в прошлом году найден один, а это вторая раскопка. В рамках проекта поисковой отряд планирует изучить авиабои над Ингушетией. Мы поставили такую задачу, значит, найти эти места падения самолетов, установить там памятные знаки. Если узнать судьбу летчиков, если они где-то захоронены в стороне, недоступных местах, делать эксгумацию, перенести их на братское захоронение, там, где мы делаем захоронение бойцов, которые мы поднимаем. Найти непосредственно место падения самолета и установить там памятный знак. После этого будем создавать туристические, патриотические маршруты от образовательных учреждений, сельских поселений, и чтобы дети непосредственно приходили туда, проводить там уроки памяти мужества, рассказывать о героических сражениях здесь в небе над Малгобеком. И в конечном счете хотим создать мемориальное пространство мест падения самолетов 4-й воздушной армии. Пока рано говорить о модели и классе самолета, но поисковики полагают, что сбитый объект мог быть Илом-2, самый массовый боевой самолет в истории авиации. После очистки всех осколков группа планирует вызвать эксперта и узнать, точны ли их предположения. Адам Гулоев, Магомед Даскиев, Новости 24.